Марина Цветаева. Метель. Господин и дама. Дама на скамеечке. Все, что она говорит, снизу. Отделенный от нее поворотом стола, на конце стенной скамейки господин. Все, что он говорит, сверху. Оба не сняли плащей. Старуха в кресле недвижна. Дама. Постукивая снизу по граненому стакану. Хрусталь богемии. Глядеть, как сталь, а разбивается. На то и тонок. Откуда эта горечь? Вы ребенок? Я не ребенок. Замок родовой, навьюжные места покинуть ныне способны лишь ребенок и герой. Я не герой. Вы лучше. Героиня. День всюду бел, а ночь везде черна. Я замужем, и я верна. Не сомневаюсь. Верность панцирь рода, герб, что броня заковывает грудь. Моя броня — любовь, и с нею в путь любой пущусь, во всякую погоду, как застоявшийся арабский конь. И в простоте своей змеи премудрей. Посторонитесь, обожжете кудри. Не беспокойтесь, я сама огонь. Огонь и лед, а все ж следы забот на вашем лобике. Огонь и лед, и губ углы опущенные эти. Сижу и думаю, зачем на свете ветер? Зачем ему сейчас лететь и дуть? Чтоб те, что были дома, вышли в путь, другим, таким же странникам навстречу. Чтоб то, что длилось вечер, длилась вечность. Вы говорите, точно ветер в грудь ударил, и потом усталой птицей тихонечко свернулся на груди. Чтоб то, что нам казалось впереди, назад ушло за тысячную версту. Чтоб то, что там, за тысячной верстой, вдруг верстовым столбом пред нами встало. Чтоб то, что было розой, отцветало. Чтоб то, что будет розой. Гул реки и черный плащ, и ледяные струи. Тихонечко беря ее за руки и оставляя их в своих. Чтоб где-то в полночь, глядя в угольки, держал за обе маленьких руки графиню Ланску князь Луны, чужой, чужую. Нет, не чужую. Деточка, скажи, зачем мне дома в этот час ненастный? Ни вам, ни мне сейчас не надо лжи. Я замужем, но я несчастна. Очаровательное но. Давно? Сегодня утром, распахнув окно, где гневным ангелом металась вьюга, вы будете смеяться,
Все равно я поняла, что не люблю супруга. Мне захотелось в путь, туда, в метель. И вот графиня, отослав в постель докучную служанку, лоб горячий к прохладным орденам прижав последний раз, в атласных туфельках, как тень, смеясь и плача: «Князь, объясните мне одну задачу. Где и когда уже встречала вас?» В мужском плаще, царицей опальной, в бешеную метель из вьюги бальной. Вся ложь звала тебя назад, вся вьюга за тебя боролась. Я где-то видела ваш взгляд, я где-то слышала ваш голос. Первый удар полночи. Колокол бьет. Новый год. Старый назад не придет. Он колокольным ударом в гроб заколочен сосновый. Гроб опускается с новым годом и счастьем старым, за возвращение вечных звезд, за вьюжный танец, за поздних странников мой тост, за ранних странниц. Князь, это сон или грех? Бедный, испуганный птенчик. Первая я, раньше всех, вашу слыхала бубенчик. Соскальзывает со скамейки на пол, головка на его груди, плачет. Тихонечко кладет ей руки на голову. Так же, головкой к плечу. Так же над бездною темной плащ наклонился к плащу. Юная женщина, вспомни, крылья слетались на пир, и расставались в лазуре двое незринутых в мир той же бешеной бурей. И оттого раньше всех мой бубенец издалече. Это не сон и не грех. Это последняя встреча. Тихонечко освободившись от нее, встает, вздымая голову кому-то. Освободи, укрепи, дай ей свободу и силу. Юная женщина, спи, сплю, и не помни, забыла. И будет плыть в пустыне графских комнат высокая луна. Ты женщина, ты ничего не помнишь, не помнишь, не должна. Страннице сон, страннику путь. Помни, забудь. В комнате сон, звон безвозвратно удаляющихся бубенцов.